Вы слышите этот звук? Нет, не тиканье часов. Этот другой, тихий, почти интимный звук, который вы научились игнорировать. Скрип вашего колена, когда вы встаете с кресла. Щелчок в плече, когда тянетесь за книгой с верхней полки. Глухой стон вашей поясницы, когда вы просто пытаетесь надеть носки. Вы привыкли к этому, не так ли? Списали на возраст. Что поделать, годы берут свое, говорите вы себе, запивая очередную обезболивающую таблетку стаканом воды. Вы даже научились шутить над этим со сверстниками. Но когда вы остаетесь одни, в оглушающей тишине квартиры, где единственный звук – это тиканье часов, отмеряющих остаток вашей самостоятельности, шутки заканчиваются. Начинается страх. Это не тот острый страх, как в молодости. Это другой, вязкий, липкий ужас, который медленно оплетает вас, как паутина. Страх однажды не встать. Страх упасть в пустой квартире и часами лежать на холодном полу, пока кто-нибудь не спохватится, что вы не отвечаете на звонки. Ваш ребенок. Он позвонит сначала с раздражением, вечно она не берет трубку, а потом с нарастающей паникой. И вот он уже мчится через весь город, представляя себе самое худшее. А вы лежите и слушаете, как ваше тело вас предает. Каждая минута кажется вечностью. Это страх стать обузой. Вы видите его в глазах своих детей, даже если они отчаянно пытаются это скрыть. В их усталых улыбках, когда они в очередной раз приезжают помочь вам с продуктами. В том, как они переглядываются, когда вы, кряхтя, пытаетесь подняться по лестнице. Они никогда не скажут вам в лицо, но они боятся. Они боятся за вас, но еще больше они боятся того, во что превратится их собственная жизнь, когда вы окончательно сдадитесь. Когда им придется разрываться между своей работой, своими детьми и вами, беспомощным, капризным, требующим круглосуточного ухода. Они уже мысленно прикидывают, сколько стоит сиделка. Они уже гуглят «хороший пансионат для пожилых». Они вас любят, да, но любовь не отменяет усталости и отчаяния. И вот вы сидите в своем кресле, смотрите в окно на жизнь, которая проходит мимо, и понимаете, вас медленно стирают. Ваше мнение уже не так важно. Ваши истории уже никому не интересны. Вы превращаетесь в функцию – накормить, помыть, уложить. Призрак в собственном доме. И самое страшное – вы сами позволили этому случиться. День за днем игнорируя тихие сигналы вашего тела, которые теперь кричат во весь голос. Этот скрип суставов – не просто дискомфорт. Это обратный отсчет, и он уже почти на нуле. А теперь остановитесь. Перестаньте прокручивать в голове эти кошмарные сценарии. Потому что прямо сейчас, в эту самую минуту, у вас еще есть шанс переписать финал этой истории. Шанс, который вы можете либо ухватить мертвой хваткой, либо упустить навсегда. Вы нажали на это видео, потому что его заголовок обещал вам спасение. 8 фруктов с коллагеном. Звучит просто, не так ли? Почти слишком хорошо, чтобы быть правдой. И знаете что? Это и есть ложь. А теперь холодный душ правды, который вам так необходим. Во фруктах нет коллагена, ни в одном. Коллаген – это белок животного происхождения. Он содержится в хрящах, костях, коже животных. Любой, кто говорит вам «ешьте этот фрукт», в нем коллаген. Либо невежда, либо мошенник, играющий на вашем отчаянии. И вот здесь начинается самое важное. Ваше тело способно производить собственный коллаген. Это сложнейшая фабрика, которая всю вашу жизнь строила и ремонтировала ваши суставы, связки, кожу. Но после 50-60 лет эта фабрика начинает работать с перебоями. Сырье поступает плохо, рабочие устали, конвейер постоянно ломается. И ваша задача – не забросить в эту фабрику чужой готовый коллаген, а перезапустить собственное производство. Дать ей инструменты и материалы, чтобы она снова заработала на полную мощность. И вот здесь фрукты превращаются из красивой сказки в мощнейшее оружие. И первый наш солдат в этой армии спасения – это киви. Забудьте об апельсинах. В одном среднем киви содержится практически суточная норма витамина С. А витамин С – это не просто для иммунитета, как вам твердили всю жизнь. В контексте коллагена витамин С – это главный инженер. Это прораб настройки вашего тела. Без него аминокислоты, кирпичики белка, никогда не смогут правильно соединиться в прочные коллагеновые волокна. Вы можете есть самый дорогой коллаген в порошках, но без достаточного количества витамина С это все равно, что привести на стройку тонны кирпича, но не дать рабочим ни капли цемента. Все развалится. Съедая всего 2 киви в день, вы даете своему организму приказ – начать синтез.
Вы поставляете тот самый цемент, который скрепит ваши суставы изнутри. Подумайте об этом. Всего 2 маленьких зеленых фрукта против перспективы инвалидного кресла, против унизительной беспомощности, против того, чтобы ваш ребенок искал для вас пансионат. Прямо сейчас вы можете либо закрыть это видео и вернуться к своим обезболивающим, либо пойти и купить килограмм киви. Это ваш первый осознанный шаг. Ваше первое сражение в войне за право оставаться человеком, а не объектом ухода. Вы сделали первый шаг. Вы поняли, что вас обманывали. И что спасение не в мифическом коллагене из фруктов, а в запуске собственных ресурсов организма. Но теперь я должен вас снова напугать. Потому что строить новое – это лишь половина дела. Вторая и, возможно, более важная половина – это защитить то, что у вас еще осталось. Представьте, что ваш организм – это старый, но все еще крепкий дом. Да, фундамент просел, стены потрескались. Вы начали его ремонтировать, привезли цемент в виде витамина С. Но пока вы чините одну стену, вандалы крушат другую. Эти вандалы – свободные радикалы. Это агрессивные молекулы, которые образуются в вашем теле из-за стресса, плохой экологии, неправильного питания, воспалений. Они, как ржавчина, разъедают ваши клетки. И в первую очередь драгоценные волокна коллагена. Они окисляют их, делают хрупкими и ломкими. Именно поэтому ваши суставы не просто изнашиваются. Они гниют изнутри на клеточном уровне. И вы чувствуете это каждое утро. Это не просто старость. Это активный, непрекращающийся процесс разрушения. И пока вы не остановите этих вандалов, любой ремонт будет бессмысленным. Вы будете латать дыры, а они будут появляться снова и снова. Все быстрее и быстрее. И вот здесь на сцену выходит вторая группа наших спасителей – ягоды. Черника, голубика, малина, клубника, смородина. Забудьте о них как о простом десерте. С этого дня это ваша личная служба безопасности. Ваш антикоррозийный щит. Эти ягоды под завязку набиты антиоксидантами, в частности антоцианами. Это они придают им такой яркий насыщенный цвет. Антиоксиданты – это спецназ вашего организма. Они находят свободные радикалы и нейтрализуют их, прежде чем те успеют нанести урон. Съедая всего 1 горсть ягод в день, вы буквально создаете вокруг своих коллагеновых волокон защитное поле. Вы останавливаете ту самую ржавчину, которая съедает ваши суставы. Подумайте о своем ребенке. Не о том, как он будет вас досматривать, а о том, как он смотрит на вас сейчас. С тревогой, с жалостью. Это самое страшное чувство. Видеть жалость в глазах любимого человека. Они хотят видеть вас сильным. Они хотят приехать в гости и пойти с вами на прогулку в парк, а не обсуждать, какое обезболивающее лучше. Они хотят слышать ваш смех, а не кряхтение. Каждая ягода, которую вы съедаете, это маленький акт неповиновения старости. Это ваш безмолвный ответ. Я еще не сдался, я буду бороться. Это не просто еда. Это декларация о намерениях. Вы можете и дальше позволять своему телу ржаветь изнутри, пока оно окончательно не рассыплется. Или можете прямо сегодня купить замороженных или свежих ягод и начать строить свою оборону. Выбор между горстью черники и жизнью, полной сожалений, никогда не был таким очевидным. Мы строим новое. Мы защищаем старое. Кажется, план надежен. Но есть еще один враг, коварный и безжалостный, о котором вы даже не задумываетесь. Этот враг – логистика. Нет, не доставка продуктов на дом. Логистика внутри вашего собственного тела. Представьте себе снова ту стройку. У вас есть кирпичи, аминокислоты, есть цемент, витамин С, есть охрана, которая отгоняет вандалов, антиоксиданты. Но как доставить все это на место? Как подвести кирпичи и цемент к разрушенной стене вашего коленного сустава? За это отвечает ваша кровеносная система. Ваши сосуды, артерии, капилляры. С возрастом они становятся жесткими, теряют эластичность, забиваются холестериновыми бляшками. Кровоток ухудшается. Особенно в периферических тканях, а это как раз ваши суставы и связки, где и так от природы не очень много сосудов. И что получается? Ваша фабрика по производству коллагена может работать на полную мощность. Ваши охранники-антиоксиданты могут стоять на страже. Но если дороги перекрыты, если грузовики с материалами застряли в пробке, до стройплощадки ничего не дойдет. Ваши суставы будут голодать. Они будут отчаянно сигнализировать о помощи, посылать запросы на ремонтные бригады, но никто не придет. Потому что не сможет пробиться.
И вы будете есть самые полезные продукты, пить самые дорогие добавки. Но все это будет бесполезно, потому что питательные вещества просто не смогут достичь цели. Это одна из самых жестоких ловушек старения. Вы пытаетесь спастись, но ваше же тело саботирует ваши попытки. Это приводит к еще одной ужасной перспективе – финансовому краху. Лечение суставов – это безумно дорого. Эндопротезирование, уколы гиалуроновой кислоты, постоянные консультации, реабилитация. Это может сожрать все ваши сбережения. Это может заставить ваших детей влезать в долги. Ваша болезнь станет финансовой гирей на шее всей семьи. Они будут вынуждены продать дачу, о которой вы мечтали. Они откажутся от отпуска, чтобы оплатить ваши операции. И снова вы станете причиной их проблем, их лишений. Но есть способ расчистить эти дороги. И здесь нам на помощь приходят цитрусовые. Апельсины, грейпфруты, лимоны, помело. Дело не только в витамине С, который мы уже обсуждали. Цитрусовые богаты флавоноидами, такими как гесперидин. Эти вещества делают стенки ваших сосудов более эластичными и прочными. Они помогают снижать уровень плохого холестерина и предотвращают образование тех самых пробок. Стакан свежевыжатого апельсинового или грейпфрутового сока, или просто съеденный фрукт, с утра – это не просто заряд бодрости. Это вызов дорожной службы, которая начинает расчищать завалы в ваших транспортных артериях. Вы обеспечиваете бесперебойную поставку стройматериалов к самым проблемным участкам. Вы не просто лечите сустав, вы восстанавливаете всю систему жизнеобеспечения вашего тела. Подумайте об этом, когда в следующий раз будете проходить мимо отдела с фруктами. Этот яркий, сочный грейпфрут – это не просто фрукт. Это ваш шанс избежать долговой ямы. Это ваш способ не пустить свою семью по миру из-за ваших болезней. Это инвестиция в их спокойное будущее и в ваше достойное настоящее. Мы наладили производство, выставили охрану, расчистили дороги. Но мы упустили из виду командный центр. Ваш мозг. Ваше психологическое состояние. Давайте будем честны. Хроническая боль меняет человека. Она высасывает радость из жизни. То, что раньше приносило удовольствие, прогулка, работа в саду, игры с внуками, теперь приносит только страдания. Вы начинаете избегать этих вещей. Ваш мир сужается до размеров вашей квартиры, а потом до размеров вашего кресла. Вы становитесь раздражительным, апатичным, начинается депрессия, и это не просто плохое настроение. Депрессия и стресс выбрасывают в кровь гормон кортизол. А кортизол – это главный диверсант на нашей стройке. Он активно разрушает белки, в том числе и коллаген. Получается замкнутый круг, из которого невозможно выбраться. Боль вызывает стресс. Стресс вызывает выброс кортизола. Кортизол разрушает суставы. Разрушенные суставы вызывают еще большую боль. Это спираль, ведущая прямиком на дно. Вы теряете не просто подвижность. Вы теряете себя, свою личность. Вы превращаетесь в ходячую боль. И окружающие начинают видеть в вас только это. Не маму, не бабушку, не интересного собеседника, а пациента. Человека, которому всегда плохо. И они начинают вас избегать. Не со зла, а потому что рядом с вами тяжело. Ваша боль становится токсичной для них, и вы остаетесь в полном одиночестве, наедине со своим разрушающимся телом и угасающим разумом. Это страшнее любой физической немощи. Стать невидимым для тех, кого ты любишь. И здесь нам нужен не просто строитель или защитник. Нам нужен миротворец. Фрукт, который способен разорвать этот порочный круг. И это ананас. Многие слышали, что ананас помогает худеть. Это чушь. Но в нем содержится уникальный фермент – бромелайн. Врачи-травматологи и хирурги прекрасно знают его свойства. Бромелайн – это мощнейшее природное противовоспалительное средство. Он не просто маскирует боль как таблетки. Он атакует саму причину боли – воспаление в суставной ткани. Уменьшая воспаление, он снижает болевой синдром. Снижая боль, он разрывает ту самую дьявольскую петлю боль, стресс, кортизол. Вы начинаете чувствовать себя лучше не только физически, но и морально. К вам возвращается надежда. У вас появляются силы, чтобы выйти на улицу. Позвонить друзьям, поиграть с внуком не 5 минут, а 10. Эти маленькие победы возвращают вам вкус к жизни. Они доказывают вашему мозгу, что еще не все потеряно, что вы можете бороться. Несколько ломтиков свежего ананаса в день. Консервированный не подходит, так как при термообработке бромелайн разрушается. Это ваша личная психотерапия. Это способ прекратить войну внутри собственного тела. Это ваш билет
обратно в мир живых людей, где есть не только боль, но и радость. Выбор за вами. Продолжать кормить своего внутреннего диверсанта кортизолом или нанять миротворца, который вернет вам не только здоровье суставов, но и самого себя. Мы говорим о больших вещах – строительство, защита, логистика, психология. Но иногда самый страшный враг – тот, которого не видно. Тот, что действует на микроуровне. Давайте на минуту заглянем внутрь вашего сустава под микроскопом. Что мы там увидим? Некрасивую картину. Хрящевая ткань, которая в норме должна быть гладкой, упругой, как налитое яблоко, сейчас похожа на старую потрескавшуюся губку. Коллагеновые волокна, которые должны быть тугими струнами, растрепались и торчат во все стороны, как изношенный канат. Вокруг клеточный мусор, продукты распада, очаги хронического вялотекущего воспаления. Ваши клетки задыхаются. Они мутируют. Они не могут нормально регенерировать, потому что живут в токсичной среде. Это похоже на город, заваленный мусором после землетрясения. Никто не может ни въехать, ни выехать. Ремонтные бригады просто не могут приступить к работе, потому что им негде развернуться. Ваше тело отчаянно пытается запустить процессы клеточного обновления, но у него ничего не получается. Это приводит к самым уродливым последствиям старения. К деформации суставов, к тем самым узловатым, скрюченным пальцам, которые вы с ужасом замечаете у своих ровесников, к коленям, которые выгибаются в обратную сторону. Ваше тело буквально начинает разваливаться на части, и вы видите это в зеркале каждый день. Это не просто боль, это потеря человеческого облика. Это страх стать уродливым, отталкивающим. И в этот момент ваша самооценка падает на самое дно. Вы начинаете прятать руки, носить длинные юбки, чтобы скрыть изуродованные колени. Вы стыдитесь своего тела, и этот стыд убивает вас вернее любой болезни. Чтобы разгрести эти завалы на клеточном уровне, нам нужен не просто строитель. Нам нужен кризисный менеджер, специалист по уборке и восстановлению. И эту роль идеально выполняет манго. Этот тропический фрукт – чемпион по содержанию не только витамина С, но и витамина А. А витамин А в форме бета-каротина играет ключевую роль в процессе клеточной дифференциации и регенерации. Проще говоря, он помогает организму отличать здоровые клетки от поврежденных и стимулирует рост именно здоровых тканей. Он, как мудрый садовник, выпалывает сорняки и ухаживает за здоровыми ростками. Кроме того, манго содержит ферменты, схожие с папаином, о котором мы поговорим позже, которые помогают расщеплять тот самый клеточный мусор и белковые отложения, очищая пространство для восстановления. Ломтик манго в вашем рационе – это генеральная уборка в ваших суставах. Это приказ вашим клеткам. Прекратить хаос, начать восстановление. Это ваш способ остановить деформацию своего тела. Это борьба за право не стыдиться своего отражения в зеркале. Это возможность по-прежнему носить кольца на пальцах, а не прятать их в кармане. Каждая частичка этого сладкого, сочного фрукта – это инвестиция в вашу красоту и достоинство. И это то, за что стоит бороться до последнего. Мы почти у цели. Мы собрали целую армию спасения. Но я должен вас предупредить. Существует точка невозврата. Когда все эти усилия могут оказаться напрасными. Этот момент – падение. Для молодого человека падение – это синяк, ссадина, повод посмеяться над своей неловкостью. Для человека старше 60-70 лет с ослабленными костями и суставами падения – это потенциальный смертный приговор. И начинается каскад, который невозможно остановить. Вы спотыкаетесь на ровном месте, потому что ослабевшие мышцы не смогли удержать равновесие, а больной сустав не сработал как надо. Падение. Перелом шейки бедра. Это классика жанра. Дальше – больница. Операция, если вам повезет и ваше сердце ее выдержит. А дальше самое страшное. Месяцы неподвижности в постели. За это время ваши мышцы атрофируются полностью. Даже те, что были здоровы. Начинаются пролежни, застойная пневмония, бич лежачих больных, тромбоз. И вот ваш ребенок, который еще полгода назад просто помогал вам с сумками, теперь меняет вам подгузники. Он кормит вас с ложечки, потому что вы слишком слабы, чтобы держать ее самостоятельно. Он видит ваше унижение, вашу беспомощность, и его сердце разрывается от боли и бессилия. В больнице вы больше не личность. Вы – койка номер 7. Конвейер процедур, уколов, капельниц. Система проглотит вас и не подавится. И даже если вы выживете и вернетесь домой, вы вернетесь уже другим человеком. Инвалидом, прикованным к кровати или коляске. Ваша квартира превратится в вашу тюрьму.
И все ваши предыдущие усилия, киви, ягоды, ананасы, все пойдет прахом. Потому что одно неверное движение, одна секунда невнимательности перечеркнула все. Вот почему сейчас, пока вы еще на ногах, нужно действовать с утроенной силой. И нам нужны последние, самые мощные бойцы. И это экзотический дуэт – папайя и гуава. Папайя содержит фермент папаин, который, как и вибромелайн, обладает мощным противовоспалительным действием, но действует немного иначе, дополняя его. Он буквально переваривает мертвые ткани, очищая сустав. Но главное сокровище – это гуава. Этот невзрачный фрукт – абсолютный, недосягаемый чемпион по содержанию витамина С. В нем его в 4-5 раз больше, чем в апельсинах или киви. Это ядерный заряд для вашей фабрики коллагена. Это экстренная мера. Включая эти два фрукта в свой рацион, вы наносите двойной удар. Папайя расчищает поле боя от воспаления, а гуава запускает турборежим синтеза нового прочного коллагена, который укрепит ваши связки и сделает вас более устойчивым. Это ваша страховка от того самого рокового падения. Это ваш последний шанс укрепить оборону до того, как враг прорвется. Каждый день, который вы проводите без этих знаний и без этих действий, это игра в русскую рулетку со своей жизнью. И курок уже взведен. Мы разобрали 8 видов фруктов. Киви, ягоды, цитрусовые, ананас, манго, папайя, гуава. Вы прослушали всю эту информацию. И сейчас в вашей голове может быть каша. Но я хочу, чтобы вы поняли главное. Дело не в фруктах. Дело не в том, чтобы с завтрашнего дня начать маниакально поедать ананасы и запивать их соком гуавы. Фрукты-то... это лишь инструменты, символы. Настоящая битва происходит не в вашей тарелке, а у вас в голове. Все эти минуты я давил на ваши самые глубокие страхи. Страх боли, страх беспомощности, страх стать обузой, страх быть забытым и умереть в одиночестве на больничной койке. Я делал это не из жестокости. Я делал это, чтобы пробить ту стену отрицания, которую вы выстраивали годами. Стену из фраз «Со мной этого не случится. Еще не время. От судьбы не уйдешь. Уйдешь? Еще как уйдешь, если взять эту самую судьбу за горло и заставить работать на себя. Все, о чем мы говорили, это теперь сын. Это не панацея. Это не отменит ваш возраст. Но это даст вам то, что не купишь ни за какие деньги – контроль. Контроль над своим телом. Контроль над своим будущим. Контроль над тем, как вас будут помнить ваши дети и внуки. Будут ли они помнить вас как сломленного, больного старика, доставлявшего всем одни хлопоты? Или как человека, который до последнего дня боролся за свою жизнь, за свое достоинство, за свою независимость? Человека, который, несмотря на возраст, ходил с прямой спиной, улыбался и был опорой для других, а не камнем на их шее. Прямо сейчас у вас есть выбор. Вы можете закрыть это видео, и через 5 минут страх утихнет. Вы вернетесь к своей привычной жизни, к своим таблеткам, к своему дивану. И каждый скрип в колене будет приближать вас к тому финалу, который я описал. Или вы можете принять решение. Не попробовать, не подумать об этом, а принять твердое, бесповоротное решение. Прямо сейчас встаньте. Подойдите к холодильнику. Выбросьте колбасу, сосиски, белый хлеб, сладкие йогурты, весь тот мусор, который строит воспаление в вашем теле. Составьте список. Тот самый список из наших фруктов-спасителей. Добавьте к нему нежирный творог, рыбу, зелень, орехи и отправляйтесь в магазин. Это будет не просто поход за продуктами, это будет ваш первый шаг в новую жизнь. Жизнь, где вы хозяин своего тела, а не его раб. Не делайте это из страха смерти, сделайте это из яростного, всепоглощающего желания жить. Жить полноценно, видеть, как растут ваши внуки, путешествовать, читать, любить. Каждый съеденный фрукт, каждый правильный выбор – это не просто польза для суставов, это ваше ежедневное заявление Вселенной. Я еще здесь, я в игре, и я не собираюсь задаваться. Ваша вторая жизнь начинается не завтра, она начинается сейчас. С этого самого решения. Не упустите его.